Привет на канал Папа и Сын. Меня зовут Вова Савченко. И сейчас я дам корм для моих птиц. И потом я покажу, что я и мой друг делали несколько days ago. Мы нашли наше место. Вот это дерево вот здесь. Оно упало, когда торнадо было. И потом вот это корни. И мы там будем сидеть. И мы здесь маленький костер сделаем. И будем жарить сосиски. Вот мы сейчас сидим здесь. Вот наш костер. Мы жарим сосиски и потом кушаем с сыром. Вот наш сыр. И очень вкусно. Hey Elijah, how's that hot dog? It's pretty good. Cheesy. Спасибо, что смотрели этот видео. Приходите обратно на канал Папа и Сын.